Нельзя свистеть в доме, особенно на закате. Все слышали: «Не свисти, денег не будет». Но это детям говорят, чтобы было проще запомнить. На самом деле свист в темное время суток как призыв, как тонкая нитка звука, за которую кто-то может ухватиться. Я столкнулся с этим сам. Летний вечер. Кухня прогрелась за день, но через открытое окно тянуло приятной прохладой. Я поставил на стол клетку с попугаем. Пусть тоже подышат свежим воздухом. Листал телефон, ни о чем не думал и сам не заметил, как начал тихо насвистывать. Попугай вдруг заметался в клетке. Внезапный порыв ветра, бах, окно захлопнулось. Попугай закричал: «Гоша, страшно! Уходи! Гоша, страшно!» Я подумал, мой свист ему не нравится. А потом, в темном углу комнаты, куда свет от лампы не доставал, послышалось дыхание. Тяжелый, отчетливый выдох. Попугай продолжал кричать: «Уходи! Уходи!» Свет замигал. Я испугался и начал молиться. Вспомнил все молитвы, какие знал. И так же резко, как началось, все стихло. Следующие 2 дня попугай отказывался выходить из клетки. Когда я рассказал бабушке, она отругала меня и, наконец, объяснила по-настоящему, почему нельзя свистеть, особенно на закате.